Привет, меня зовут Никита, и ты на канале RS. В прошлом видео я рассказывал про переключатели Altema Blue, а в этом видео будет обзор уже на клавиатуру с красными переключателями Altema Red. И подопытным в этом видео будет клавиатура моего друга HyperX Alloy Origin Core, стоимость которой составляет 10 тысяч рублей. Но мой друг приобрел ее за 8 со скидкой во время Нового года. А стоит она своих денег или нет? И можно будет найти аналог подешевле? Ты узнаешь в этом видеоролике. Не переключай. Заваривай чаечек, бери бутырик, а мы начинаем. Altema Red издает звук тише, чем свой брат Altema Blue. Я бы не сказал, что это громадное преимущество, но не всем пользователям таких клавиатур нравится звук печатной машинки. Теперь поговорим про клавиатуру. Полных характеристик вы увидите здесь. Но от себя и от слов друга я могу сказать, что свечи очень мягко и приятно нажимаются. Но и скорость срабатывания тоже очень быстрая. Но и удивляться тут нечему, это HyperX как-никак. Но и стоит она целых 10 тысяч рублей. Ожидать чего-то другого от нее это недопустимо. А теперь послушайте, как она звучит. Подведем итоги. Клавиатура, конечно же, своих денег стоит. Но хотелось бы приобрести ее подешевле, вместо 10 тысяч за 7-8. Ее аналогом, я считаю, клавиатура от компании Logitech, а именно Logitech G413. Но имеет она только красную подсветку, но стоит она тоже подешевле и имеет дополнительные клавиши numpad. Но если вам понравилось мое видео, не забудь подписаться, поставить лайк и до новых встреч. Пока. И, кстати, этим подопытным был я.